Добро пожаловать к нам в гости. Неделю назад я создала эту страницу, но я пока и не могу назвать ее блогом, потому что какой-то конкретной тематики у нее нет. Но когда я создавала, я ее планировала посвятить ее ремонту, а далее оно бы перетекло в дом и уют, и что-то подобное. Мы занимались ремонтом почти 2 недели, и сегодня мы возвращаемся. Смотрите, это наша кухня. Мы тут снесли стену в прошлый раз, а сегодня мы ее возводим заново.